Привет, я Саша, я керамистка, и сегодня я поведаю вам историю поездки в Суздаль на банный фестиваль, который называется Банифест. Нас, естественно, встретил дождь, потом испепелило солнце, а в последний день сдуло ветром. Все как обычно, типичная фестивальная жизнь. Мы к этому были готовы. Кстати, жили мы в палатке и просто кайфовали от невероятных закатов. Еще я не фанат бань, поэтому не посетила ни одну баню. Зато я фанат животных и посетила многих. На территории банного комплекса, где проходил фестиваль, был небольшой контактный зоопарк. Там я встретила быка Августина. Он, конечно, покорил мое сердце. Еще я чесала носы кроликам, козам, овцам, даже лошадкам. Потом боролась с ветром и палаткой. Я победила в этот раз. Вечером в пятницу был концерт пропаганды. Я, конечно, не фанат, но вот в субботу приезжала группа 7Б. Их я послушала с удовольствием. Пока!